Добрый день, поважанные спадары и спадарыни! Сегодня Микола – великое православное свято. Святый Микола – опекун хлеборобства. Тому сегодня, у ранней, господары повинны были выйти у поле, огород, стать стваром до солнца и с молитвами звернуться к Миколу Чудотворцу, просячи его оборонять их посевы и послать им добрый урожай. Святый Микола, почуй меня, ды допоможи мне. Пошли нам теплое летейко, ды буйного колосу, каб нива уродила, ды здоровье не подвело. Як не накормишь Миколин день голодного, дык сам увесь год голодным будешь. Тому господар с господынею выходили на свои посевы с колосами и боханом хлеба прошлогоднего урожаю. Господыня раскладывала колоски по кругу. У выгляде Сонька приговаривающим. Прими хлебное поле, наш почастунок. Частую и мышек, и птушек, и разных зверушек, и пастухов, и жабраков, и хозяинов, каб сонейка жаркая не палила, каб дождиком заливным не залила, каб ветры буйные не гуляли, наше житейка не ломали. Нехай наша житейка поднимается, буйный колос хай наливается. А зараз, девчата, я вас так само почастую. Дай Боже, пані господару, довго жити, сто бочок жити намолотіть. По особливим прикметам судили, який ж урожай буде в наступним годі. Коли на Миколін день ішов дощ, гэта лічилося великою милостю Господній. На Миколу так само проводили обряд обороны домашней скотины от волков. Брали бохан хлеба, клали его на рушник. Утыкали у яго нож. Побач клали камень. Накрывали яго гаршком, приговорваючи. Коровка моя, кормилица моя, сяди под гаршком, каб не знашли тебе волки. А ты, волк, грызи свои боки. А увечеры на Миколу усе збіраліся на гарышчы, вадзілі карагоды, пелі веснавыя песні, гулялі ў розныя гульні. А жанчыны куміліся. А давай, Іра, пакумімся. А давай, Маша, пакумімся. Каб нам не сварыцца. А цэлы год дружыцца. Дякуй Богу, што вясна прыйшла. Дякуй Богу, што вясна прыйшла. Я молода. Расти жито коронистое, расти жито коронистое. Коронистое, дронистое, коронистое, дронистое. Кабу трубы покачала. Каб я мог